Я уже ищу деятельность через запрошення Саакашвили на работу в Украину я в заходе помогу, потому что насправді Сакашведе запомнился тем, что больше было в нижний реальных дней. Я знаю, что в Одессе он очень много сделал реформы, построил детские площадки, провел трассу здоровья, открыл будки для молодоженных, где они могут срочно зарегистрировать свой брак. Но э, я считаю, что у нас тоже есть какие-то таланты, которые могут Лабірувати інтереси України, і це будуть українці. Той а, приклад, що а, можна деякі речі робити, а, якщо є бажання, а це людина, яка зробила своє життя. А, ми а, чули про американську мрію. Вин прошел свой шлях. Нами должны править только в украинские правители. Потому что кроме как украинца, никто украинца больше не поймет. Его э, тяжелые жизнь тяжелые. Ну что грузины, они всегда хорошо жили. Очень плохо к нему относятся. Я часто бываю в Грузии и общаюсь там, в общем-то, с людьми ну, среднего класса, малого бизнеса, среднего бизнеса. У них у осакашвілі мисля тридцять. Я не думаю, що він щось зробив хорошого, тому що громадяни другої країни вони тільки для своєї країни роблять, а в нашій країні мають бути наші люди працювати.